промысл Божий. Не только о человечестве в целом, но и о каждом человеке в отдельности заботится Господь. Ежеминутно держит его в своей руке, защищает его от враг невидимых и видимых, вразумляет и через людей, и через книги, и обстоятельства жизненные. Если необходимо наказать человека для вразумления и ограждения от большей беды, то наказывает с милостью, а потом, если человек может без вреда принять, награждает сугубо, как бы жалея, что наказал. У кого открылось несколько внутреннее зрение, тот видит это удивительное промышление Божие о человеке и в великом, и в малом. Да и в самом деле, если Бог ради человека принес в жертву самое дорогое, Сына Своего, то как может пожалеть чего-либо, ибо и вся вселенная ничто перед этой жертвой? Не жалеет Господь ничего, особенно для тех, кто стремится к Нему, кто старается исполнить Его Слово, кто сокрушается сердцем о каждом сделанном грехе, как о нарушении Его воли, как бы невнимании к Нему, неблагодарности и нелюбви к Нему. «Грядущего ко мне не изжену вон». Евангелие от Иоанна, глава 6, стих 37. Господь радуется о каждом, кто тянется к Нему, неизмеримо больше, чем мать о любви своего ребенка к ней. Вот почему не бойтесь будущего. С нами Бог сегодня и завтра, и вовеки. Не бойтесь ничего. Дерзайте. Возложите все ваши скорби, недоумения, опасения, обиды от бесов и людей на Господа. И Он хочет и знает, как освободить вас от них, когда это будет полезно вам. Да поможет тебе Господь без ропота, с благодарностью претерпеть все, что не пошлет Он ради твоего спасения, ибо без Его святой воли никто и ничто не может нам сделать вреда. Господь доказал нам свою любовь к человеку, дозволив распять себя на кресте. Бог есть любовь. Первое послание Иоанна, глава 4, стих 8. А любовь не может попустить зла любимому. Вот почему все случающееся с человеком, скорбное или радостное, попускается для блага нашего, хотя мы и не всегда понимаем это. Лучше же сказать, никогда этого не видим и не понимаем. Что же ты так унываешь? Где твоя вера? Не обещал ли Господь дать все необходимое для каждого, ищущего Царствия Божия и правды Его? Проверь себя. Есть ли у тебя это искание? Есть ли вера в загробную жизнь? Веришь ли учению Святой Православной Церкви, вернее, учению самого Господа, что каждый получит воздаяние за гробом по вере и делам своим? Веришь ли словам Господа, что и волос с головы не падает без воли Отца Небесного? Если во все это веришь, если притом веришь, что так возлюбил Господь мир, что отдал Сына Своего, да всякий верующий в Него не погибнет. Евангелие от Иоанна, глава 3, стих 16. Отдал на позор и распятие, то должна без ропота всецело отдаться в руки Божии и плакать не о потере места или пенсии, а о том, что на любовь Божию мы отвечаем ропотом, маловерием, нетерпением и всяким нарушением Его святых заповедей. Не сказал ли сам Господь, что кого Он любит, того и наказывает, и скорбями отрывает от земли, чтобы облегчить нам иметь свое сердце горе не только во время литургии, а и всегда? Неужели мы вправе диктовать Господу, что Он должен с нами делать? Если же мы должны покориться Ему, то перестанем роптать и плакать о мирском, а оплачем свои грехи, нарушения постоянные заповедей Божиих, оскорбление Господа своим маловерием, неверием словам Его, нечувствием Его любви к нам. Если же не видим своих грехов, то вдвойне, втройне заплачем
ибо это значит, что душа наша ожесточилась и омрачилась, потеряла здравие очей внутренних. Земными поклонами будем умолять Господа: даруй мизрети моя прегрешение. И когда покаянием очистим себя, тогда увидим, что скорби нам посланные — суть явления милости и любви к нам Господа. Познаем, что они нам более нужны, чем всякие земные блага. Единственное из всего рода человеческого, честнейшая херувимов и славнейшая без всякого сравнения серафимов, Матерь самого Господа, претерпела такие скорби, пред которыми самые тяжкие твои скорби — ничто. Притом же Господь и не допускает никаких искушений и скорбей сверх сил. Ты еще не до крови сражалась. Да и сражалась ли против врага, против своих страстей? Не жила ли, как придется? Не оскорбляла ли своих ближних? Не грубила ли? Не празднословила? И прочее, и прочее. Просмотри всю свою жизнь с молитвой. Покайся во всем прошлом искренне, со слезами. Дай обещание Господу приложить все силы на борьбу с грехом, на делание Его святых заповедей. Потрудись в этом, и скоро увидишь к себе милость Божию, и, может быть, от всей души станешь благодарить Господа за посланные скорби. Смиряйся пред Богом и пред людьми. Если не будешь ничего этого делать, а станешь грешить и унывать, то хоть без ропота терпи посланные скорби и говори с благоразумным разбойником: достойные по делам моим приемлю. Евангелие от Луки, глава 23, стих 41. Не отчаивайся, потерпи Господа, плачь о грехах своих, о маловерии своем, о неверии в промышление Божие о нас, и Господь утешит тебя. Не бойся ничего. Внедряй в себя мысль, что во всем мире не происходит ни малейшего движения без ведома и соизволения Божия. Тем более с человеком, тем более с верующим и чтущим Его не происходит ничего, ни доброго, ни злого, без Бога. Сам Господь Иисус Христос сказал, что и волосы на голове человека сочтены у Бога. Человек есть образ Божий. Для человека Господь приходил на землю, ради него пострадал на кресте, ниспослал Духа Святаго, основал святую церковь, сделав ее своим телом. Может ли оставить Господь человека без своего промышления о нем? Нет и нет. Не смущайся неудачами. Все суета-сует, всяческая суета. Книга Экклезиаста, глава 1, стих 2. Чтобы приобрести смирение, а с ним мир Божий в душе, превосходящий всякое разумение, послание Ефесянам, глава 3, стих 19, надо много потерпеть неудач, падений, оскорблений и прочее. Постоянные успехи могут погубить духовного человека, поэтому промысл Божий вынужден посылать нам всякие испытания, неудачи, скорби, болезни и прочее, чтобы человек на тысячах примеров познал свою немощь и отдался всецело в руки Божии, а не на себя надеялся. Следовало бы кому-нибудь написать историю церкви с точки зрения живой веры в Бога и Иисуса Христа, помня, что и волос с головы не падает без воли Божией. Первая книга Царств, глава 14, стих 45. Могли ли происходить гонения на христиан без воли, без промысла Божия? Внешние исторические факторы, несомненно, использовались промыслом Божиим, такие как перепись кесаря Августа, чтобы родиться Иисусу Христу в Вифлееме по пророчеству Михея, ненависть Синедриона для искупления человечества через крестную жертву Спасителя и тому подобное. Не было ли указано Господом Иисусом Христом, что мир вас возненавидит, что будете предаваемы своими родными,
что поведут пред цари и владыки и прочее. Это суды Божии, превышающие падший разум человеческий. Женщина, когда рождает, терпит скорбь, потому что пришел час ее, но когда родит младенца, уже не помнит скорби от радости, потому что родился человек в мир. Евангелие от Иоанна, глава 16, стих 21. Так в муках происходит рождение нового человека, Церкви Христовой, которая есть тело Христово. Таков закон духовный и для рождения личности и всей Церкви. Только через крест возрождается человек. Следовало бы, используя все исторические данные, написать так историю Церкви, чтобы был прозрачно виден промысел Божий, переквашивавший погибавшее во тьме ветхое человечество в нового человека, а не гордиться мнимой объективностью и закрывать глаза на все, что напоминает об участии силы Божией в тех или иных исторических явлениях. Неужели вся христианская жизнь проявилась только в том, что сохранилось в известных исторических документах? Поверьте, что в каждый миг Господь хочет вам дать величайшие блага, но вы не можете их принять без вреда для себя. А что можете принять, все Он даст. Судите о своем состоянии и по этому признаку. Весь ад со своими бесами ничего не сделает больше того, что позволит Господь. С одной стороны, нужны и своя мудрость, и осмотрительность, но главное — постоянное обращение за помощью к невидимому плотским человекам, но видимому Духом Господу, обещавшему всем надеющимся на Него, что и волос с головы их не падет без воли Его. Уповая на Него, апостолы все претерпели, но победили мир. Небольшое количество овец победило несметные стаи волков. Разве это не доказательство силы и промышления Божия? Господь жалеет П. Посылает скорби, чтобы смирился и стал более сочувствовать другим. Если это не достигает цели, то железной уздой востягнет челюсти Господь непокоряющихся Ему, но подающих еще надежду на спасение. Вследствие малого количества подвязающихся враги особенно нападают на них, но сделать что-либо без попущения Божия все-таки не могут. Ропот. Надо чаще призывать имя Божие, ставить себя пред лице Божие и просить терпения, когда станет слишком тяжело. Как змеи ядовитой нужно остерегаться ропота. Неблагоразумный разбойник ропотом и бранью не только усилил свои муки, но и погиб навеки, а благоразумный сознанием, что достойное по делам приемлет, и страдания облегчил, и Царствие Божие наследовал. Преодолевай себя. Научись без ропота слушаться для смирения. Да, протестом ничего и не добьешься, как ладонью не перегородишь реки. Ты до сих пор только читала и слухом слышала о борьбе душевной, о плаче, о страданиях сердечных. Господь попускает тебе на опыте познать и определить себя. Будешь ли терпеть без ропота и благодарить Господа, или же предашься ропоту, затем хуже и отчаянию? Решай сама. Дашь кровь и приими дух. Время младенчества прошло, пора приниматься за дело взрослых. Сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Псалом 50, стих 19. К смиренно мудрому сети дьявольские и не прикасаются, видение преподобного Антония Великого о сетях. Если же отдашься ропоту, станешь обвинять людей и обстоятельства, то отсюда перейдешь к ропоту на Бога и можешь прийти в отчаяние, от чего да избавит тебя Господь.
Если мы без ропота несем свой крест, каемся в своих грехах, не оправдываем себя, то, подобно благоразумному разбойнику, войдем в Царствие Божие. Тверди постоянно: Господи, да будет воля Твоя святая. Господи, делай со мною что угодно Тебе, только не попусти возроптать на Тебя, только спаси меня. Самолюбие, самооправдание. Получил твое многословное письмо. Из него видно, что ты ничему не научился. Все та же старая песня, самооправдание, обвинение других и нежелание потрудиться над своим спасением. Вместо того, чтобы с помощью Божией и добрых людей подняться духовно, хотя бы только до Кати, ты все время стараешься, чтобы она опустилась до тебя. Ко всем грехам своим ты еще прибавляешь фарисейство. Твой несчастный язык оправдывает тебя во всех мерзостях и грехах, а обвиняет других. И люди верят этому, а ты в очах Божиих делаешься фарисеем, которых так не любил Господь и заживо осудил их, если не покаются. Укоряйте себя за всякое нарушение малейшей заповеди Божией, не допуская никакого самооправдания. Помните заповедь Спасителя. Тако и вы, егда сотворите вся повеленная вам, глаголите, яко раби не ключими есмы. Евангелие от Луки, глава 17, стих 10. А мы не только не делаем всех заповедей, но и ни одной как следует не исполним, а гордиться и тщеславиться готовы на каждом шагу. Да поможет вам Господь избавиться от этого змея. Но без труда и внимания к себе и спрашивания помощи от Господа не можем побороть этого злейшего, лукавнейшего врага. Те проявления тщеславия, о которых вы писали, очень явны и грубы. Есть гораздо более тонкие формы, и если бы не помощь Божия, то можно было бы прийти в отчаяние. Опирайтесь на Евангелие и, например, самого Господа Иисуса Христа в борьбе с тщеславием и в приобретении смирения. Надо, как ядовитой змеи, бояться самооправдания и вражды к ближнему. Не оправдывай себя, чтобы оправдал тебя Господь.